Сейчас, как и ожидалось, то что мы типа два раза уверенно выиграли в, в сезоне, а замаш ничего не значит. Последняя игра это здесь финал, это мужская игра. Игроки толкаются, бьются изо всех сил. Всем трудно. И как я говорил, в такой игре очень важно проявить такие мужские качества, мужской характер. В начале игры мы были спокойны. Я не могу сказать, что мы делали неправильно что-то, но мы делали как-то такой, не хватало такой домашней агрессивности. Мы надеялись, может быть, что легче с малой кровы выиграем. Но, ну, как я уже говорил, это финал. Это, это плей-офф. У это меня это, как будто все игры важные, но это, конечно, особенно важность. И мы были спокойны. Потом, когда чуть-чуть Азомашина столкнул под воду, когда мы поняли, что пахнет жареньким, если так можно, вот, жарко, и начали... Играть по-мужски. Все стало заработала защита. Э -э, пошли броски нападения. Самое главное, обоснованные просто не были поспешные. Третье, опять что-то там сбились на индивидуальные действия, где-то что-то потеряли, может быть, концентрацию и нас наказывали. Э -э, очень хорошо благодаря, скажем так, Зайцеву, да мы справились, как я считаю, с их лидерами. Лидеры потому есть лидеры, чтобы они много бросать много забивать, но Зайцев. Смотрите, предыдущие игры, как он играл, как сегодня играл. И где-то его, может быть, не оценили, но ему за нож держался. Ну, последние пять минут было то, что я хотел. Было. Это была жесткая защита, была агрессивная и, самое главное, умная. Все броски, все, что в последних минутах они выбросили, были обоснованные фолы или тяжелые броски, так называемые игровые броски. Да? Ну, такие если, потому они есть, мастера высокого уровня, чтобы их забить. Следующий день будет другая игра, тогда будет другая удача, да? Сделали, все правильно, защит, но соперник забил тяжелый просто тяжелый мяч. И но самое главное, что у нас хорошо было э, э, ротации, так скажем так, если нужно было нападение экстропаст, называемый. Шел мяч, хорошо двигался, и каждый игрок три разных игрока по разу забили трехочковый, забили в конце почти сто да, процентов, И если так можно выразиться, я бы хотел так довели дело до закономерное поведение. Потому что мне домашнее это Мы рады, мы очень переживали. Ну, поверьте, все переживают, все хотят выиграть. И я может далеко не тот соперник, который сдаться без боя. Так что это только первая серия. 25% работы сделано, еще долгой дорогой идти вперед. Айнерс, сегодня, возможно, Артур Дроздов принимал не так много участия в текущих действиях команды. Это тренерский план или, может, показалось просто? Ну, не могу сказать. Но видите, и с одной стороны, и он на первой половине, он идеально, можно сказать, справился с грилем в первой Это половине защитная, первой части. И он получается, Артур, очень силен, даже, по-моему, даже если не самый сильный игрок, как легкий форвард третьей позиции в лиге, когда он играет на защите ближе к кольцу, ему больше подборов есть. А да? сейчас он просто держа Грира, где-то мы старались чем-то что-то отдать, чтобы потом что-то взять. Да, в игре первой половине забил 7 очков. Втором, так он забил 20, сколько, 5? Ну, 18 второй половине, да. Но ну, там уже там получалось такие, ну, просто не несоглас... несогласованные действия между маленькими и большими. Да, но, ну, в любом случае, я тому говорил, Гриль, Традулы, Цедаги, Чуси, игроки высокого уровня. Надеяться, что мы их закроем. Глуп. Я говорю, иногда, может быть, надо что-то отдать, чтобы взять войны. Вы сказали по поводу Рира, по поводу Радулицы. Вы довольны, как сегодня команда играла по технике? Не знаю, сколько он там забил, в принципе, немало мало. У меня статистики нет. 21 очко. 50 броски. Он ты бросает, ну, под кольца 50 Он вам забьет, он будет толкать и будет бросать, потому он есть Радулицы. Да, и, может быть, было несколько ситуаций, что мы могли еще лучше с ним справиться, но где-то три раза 100% медаль легкой, легко не забил. Если он забьет там 20-25 очков, тяжелые броски, как я говорил, игровые, ну, потом он есть, Меня опасает то, что больше вот всех предыдущих играх Азамаш хорошо держался, когда забивали и Забирченко, и Слепенчук, и Колченко. Сколько ну, Колченко все забил? Колченко да. А, ну, вот, да, Где-то, может быть, что-то дали. Гриб забил свою моду. Ну ладно, Зайцев там играл. Да. А Азамаш, я говорю, такая очень... Вредная команда для соперника. очень опытная, знает, что делать. Хорошая ротация мяча и есть лидер. И есть хороший помощник. А это что с Лансом получил повреждение? Не знаю, ну, но... Упал. Оскользнулся, упал. Не знаю. Не-не-не. Я думаю, он может, скажем так, он мнется. Я не знаю, я не доктор, я не видел рентген, ему не сделал рентген, но я думаю... В таких играх играют через через боль, через через победил